Виконавчий комітет Черкаської міськради ухвалив рішення про заборону музики у черкаських маршрутках. Як Черкащани ставляться до такого рішення, запитаємо у них. А мені все рівно. Я жовтня з бомбили, тому що набагато скільніше їхати і роздумувати про щось своє, ніж слухати шумцом наших черкаських водіїв. Ну я думаю, якщо музика не. Не голосно грає, то хай тихенько грає. Так, щоб не, ну, як люди їдуть, наприклад, з роботи томлені, то якщо ще буде гупати на весь салон музика, то, звісно, буде. Ну, це моя лічна думка. Взагалі вона не потрібна, або ж це повинна бути українською. Сучасна, українська, можливо, класика якась. Грізнобна. я думаю, если легкая музыка в маршрутках, то она должна быть. А если какая-то сильно, например, такая дия на психику, сейчас она не нужна. я считаю, это неправильно. Потому что человек имеет право слушать музыку любую. Если, если у него какое-то тяжелое эмоциональное состояние в жизни, то он имеет право подойти и попросить, чтобы эту музыку выключили. Я думаю, что кондуктора с уважением к этому отнесутся. Лично я считаю, что музыка имеет право звучать. Может просто не совсем громко, чтобы это было, не мешало людям. Так что я считаю, что это корни не неправильно. Вот. И далеко не всем нравится такая музыка. Когда ты встаешь утром на работу, выходишь в одном настроении, и вдруг ты слышишь, я не знаю, там, Владимирский централ или... Ах, какая женщина, да, настроение просто ухудшается до минимума, и ты уже выходишь из маршрутки, и тебе уже не хочется ни работать, ни жить, ничего не хочется. Поэтому я считаю, что выбор достаточно правильный, тем более, что в нынешнее время есть уже современные технологии, вот, что позволяет индивидуальный подбор музыки для каждого. Слушайте не хочу, что называется, не мешая окружающим. І щоб оце тільки слухати людей, оце цей гуркіт, то, може, їм і хочеться послухати музику тихенько. Тихенько, так, пожалуйста. Тепер у салонах міських автобусів буде лунати лише оголошення зупинок. Загалом черкащани неоднозначно ставляться до такого рішення. Кожен може віткнути наушник і слухати ту музику, яка йому вподоби. А якщо вас щось турбує, звертайтесь, ми завжди відткнемося на запит громадськості.